Сьогодні гість програми час інтерв'ю, народний депутат Дмитро Вотвицький, президент партії Правда. Вітаю вас. Здравствуйте. Отже, ваш політичний сезон на увазі народних обранців розпочався відкриттям, скандалом, демаршом і виступом президента з достатньо програмним словом. Ви були серед тих, хто покинув зал засідання, чи тих, хто слухав виступ президента? Я слухав виступлення імені був на всій торжественній частині. послушал выступление президента Украины, потом выступал господин Плющ, народный депутат, мой коллега, и выступал руководитель парламента Владимир Литвин. Все три речі я слушав, в находять заліхона ради України і як народний депутат, ви звітим ти винесли якісь певні висновки. Нас зацікавили моменти із виступу президента, зокрема, які стосувалися можливого ймовірного е кризового сценарію, тобто другої хвилі кризи, ми знаємо, що перша була породжена. Фінансовими схемами, а яка природа другої хвилі кризи, чи народні депутати теж розділяють очікування другої хвилі кризи, і що це за криза має бути у нас? Ну, річ йде о неоднократних заявленнях і правительства, і многих чиновників о тому, що у 2011 році кризис повториться. Это речь идет о кризисе 2008 года, который был во всем мире глобальный. Но у нас в стране, знаете, сейчас пугать новой волной кризиса стало модно. Это больше как подготовка людей к тому, что все может быть и может быть и хуже. Поэтому сейчас живем и давайте радоваться. Но мы можем говорить и о том, что каждый народный депутат, пообщавши, пообщавшись с людьми, четко знает, понимает, видит, что для многих этот кризис не закончился. В первую очередь он не закончился, например, для работников бюджетной сферы, которые получают зарплаты, такие же, как и были и во время кризиса 2008 года, хотя цены уже поднялись на все давно. Этот кризис не закончился и для наших пенсионеров. То есть, кого пугать кризисом? Некоторые люди в кризисе живут, так оно и есть. А от щодо природи, от ви член бюджетного комітету. У нас справді зараз настільки складна бюджетна ситуація в Україні, що може виникнути такий самий фінансовий фінан така сама фінансова криза, як і була на сьогоднішній день в бюджетному комітеті я можу сказати кризиса не чувствується. От останнє перерозпределення бюджетних средств це в районі мільярда гривень. Это конец августа, начало сентября. То есть есть, очевидно, у правительства профицит бюджета, если мы миллиард дополнительно распределяем. Что-то разошлось по министерствам. Немного, совсем немного досталось Министерству здравоохранения, Министерству образования, культуры. Большие суммы разошлись на социальное улучшение жизни по областям. Например, там... 100 миллионов почти гривен на Харьковскую область, 45 миллионов на Донецкую, 30 миллионов гривен на Днепропетровскую область, на такие области, как там Черкасская, Кировоградская, вообще ноль. Наверное, там все нормально в социальном плане. Деньги в бюджете есть, раз мы миллиард дополнительно Распределяем. А кризис, ну, на мой взгляд, это именно тот элемент, о котором говорят чиновники и народные депутаты, и правительство на протяжении уже нескольких месяцев говорит. Вторая волна кризиса может быть не за горами, но какая природа этого кризиса, непонятно. Говорить о том, что это в глобальном мировом масштабе, то нет, потому что Международный банк, говорит о том, что не планируются, не видят они кризиса в международном масштабе, не видят рецессии в экономике США, которая может повлиять на нас. На мой взгляд, это просто элемент подготовки людей к тому, что ну, наша жизнь может быть, стать хуже. Готовьтесь. А чи может быть этот элемент политической подготовки до зміни уряду, отставки уряду Азарова? Ну, эти заявления говорят именно и сам Азаров, и сами члены правительства Азарова. Поэтому я не думаю, что это связано именно с подготовкой какого-то там каких-то серьезных перемен полностью правительства. Об этом речь не идет. И, вчера, и президент в своей речи вступительной на открытие заседания Верховной Рады, 9 сессии, он говорил о том, что правительство будет работать, дал понять. А от повернемося до цього загадкового мільярда. Чи е, вам як членам бюджетного комітету щось відомо про природу появи раптом зайвих грошей у 2011 році? Е, опозиція часто е, наголошувала, що відбувається емісія грошей, тобто їх друкує Нацбанк. Е, це гроші зароблені урядом, чи це гроші надруковані? Это может быть и так и так, -то но вам не ведомо. Нет, разумеется, нет. Есть просто профицит бюджета, и деньги правительство предложило э, добавить министерствам, ведомствам, областям, но э, их, конечно, легко могли допечатать. Мы сегодня чувствуем, что где-то эта грань уже есть. Если не будет страна справляться, бюджет, пенсионный фонд с выплатами, с социальными выплатами, которые на сегодняшний день необходимы, будет ли помощь от МВФ, потому что правительство ну, двояко заявляет. Мы с одной стороны боремся, Верховная Рада, правительство, президент за то, чтобы принять законы в угоду МВФ. И в то же время правительство говорит, что деньги МВФ не нужны, у нас все в порядке. Но этот миллиард мог быть, разумеется, І до піча на не бюджетний комітет і Верховна Рада в цілому павляють не можуть Це питання Національного банка України і отримати інформацію. Також Конечно, нет. от ви були ініціатором багатьох законопроєктів, які стосувалися пенсійного реформування закону про пенсії. Вони не були підтримані провладною більшістю. І от інформація з першого дня відкриття нової сесії. Зразу п'ять поправок були проголосовані, фактично. На вимоги міжнародного валютного фонду розмір пенсій не буде збільшуватися. Такі поправки ви ж навпаки говорили і пробували цініціювати перерахунок пенсій в сторону їх збільшення. Чи така реформа, нарешті, буде підписана президентом із замороженими пенсіями? І чи це була причина того, що пенсійний закон так довго не підписувався ні спікером парламенту, ні президентом? Вы знаете, да, мы говорили о том, что я предлагал увеличить пенсии, но это как должна быть часть пенсионной реформы. Именно люди, пенсионеры, существующие, более 10 миллионов людей, но ну, ждали пенсионную реформу, что им от этого перепадет что-то, конкретно добавится пенсия, минимальная пенсия, на которую нельзя прожить, но э, сейчас э, Верховная Рада Украины проголосовала уже в полном объеме всю пенсионную реформу, были учтены последние поправки, но они э, ничего не изменили. А кто был инициатором этих поправок про заморожение пенсий? Уряд? Администрация, сам президент, а, депутаты. Кто? Именно пенсионную реформу. Не, так, само от заморожение от величины пенсии, то, чтобы их не сбежать. Разработало правительство. Правительство подало этот законопроект Верховной Верховную Раду и отстаивало все те позиции, которые требовал МВФ. Международный валютный фонд конкретно одним из своих заданий для правительства и пенсионной реформе говорилось одно, Пенсии повышаться не должны, социальные выплаты в целом увеличиваться не должны. Это одно из условий получения нашей страной кредита МВФ. Поэтому правительство постаралось, большинство Верховной Ради поддержало такой проект. И на сегодняшний день ну, пенсионная реформа уже она готова. Я уверен, пойдет на подпись президенту. Президент дал понять вчера выступление, что реформы нужно делать быстро, и пенсионная реформа не будет исключением. Я уверен, она будет подписана в ближайшее время, то есть, но остается то же самое, предложенное правительством то же, что и предлагалось Международным валютным фондом, не увеличиваться пенсии, первое. Второе, все бюджетные дыры в пенсионном фонде, это миллиарды гривен, перекладываются за счет на плечи пенсионеров. То есть увеличивается возраст для женщин с 55 лет до 60, для мужчин до 62. И вообще-то, если мы будем так дальше работать и делать то, что хочет МВФ, то на следующая пенсионная реформа будет касаться именно того, чтобы опять не увеличивать пенсии, но только возраст уже еще на 5 лет увеличить. Ну почему нет? Это сэкономит, конечно, расходы бюджета. Будет 65 лет для женщин и 67 или 68 для мужчин. Как говорят, как любит Сергей Тегибко говорить, как в Словакии. Да, действительно есть такие нормы, но там и другой уровень жизни. И в Словакии прошли пенсионная реформа и медицинская реформа. І совершенно другие пенсії по розмірам мінімальна, то есть у людей другого качество життя, ані дольше живуть, нам там, нет можливості сравнивать нас з європейцями, даже з нашими сусідами. Зрозуміло, Слова. там там стандарти Європейського союзу вони значно вищі, ніж українські, але і Міжнародний валютний фонд ніколи не ставить абсолютні цифри, він говорить про параметри. А от досягнення це вже е, тих параметрів, це вже має бути механізм розроблений або урядом, або парламентом. Отже, якщо така пенсійна реформа буде підписана і. Вступить в дію. Чи не означає це, що поміняється і законодавство виборче? Адже ми знаємо, що напередодні виборів зазвичай переглядають пенсії в бік збільшення. Це такий своєрідний політичний хабар для бюджетників, які становлять велику частину виборців. Чому, на вашу думку, раптом пішли на такий жорсткий сценарій, оскільки виборча кампанія фактично вже триває? Может быть изменения, конечно, в законодательстве о выборах Верховной Рады Украины тоже быть. И мы говорим сейчас, видите, вы попали в точку, что раньше делалось по-другому. Правительство говорит, это никакие не политические, не взятки, не дивиденды, не будем ничего раздавать, мы просто делаем реформы. Но у нас одно без другого в стране не бывает, как в общем-то во всем мире. Возможно, это и повлияет на законодательство о выборах или о сроках выборов Верховной Рады Украины. Вы считаете, что они, термины выборов может быть и в я думаю, да. Я уверен, этот вопрос еще не решен. У нас, мы сейчас видим, как происходит. Так выгодно, так поступают, так выгодно. Значит, меняется по ходу дела ну много. И Конституцию мы меняли несколько раз в течение года, но ну, и не спрашивав, в общем-то, у народа. Это делалось в Верховной Раде, в суде, где угодно, но без участия людей. Вот там вот тоже есть большая проблема. Где народовластие в этих самых важных... Вопросах вже не секрет, що деякі з народних депутатів використали літній сезон для того, щоб при пригледіти собі мажоритарний округ і попробувати домовитися з різними гравцями адміністративного апарату про те, що цей округ буде мажоритарним і вони не шукали місця в партійних списках. Що говорять депутати, от в перші дні Верховної Ради? Чи справді буде змінено законодавство на? В змішану систему виборів чи ця ідея, як говорили напередодні відкриття сесії, таки буде відкинена і залишений старий закон про вибори. Що вам відомо? Що говорять ваші колеги? Ну я можу тільки сказати про те, що колеги говорять в кулуарах парламенту, в самому залі Верховної Ради цей вопрос не обговорюється сьогодні, а в кулуарах кожен говорить по різному Одни говорят так, как им хочется, другие мечтают о том, что это будет 2015 год. ведь хорошо можно сказать и выборы президента, и местные органы власти, и депутаты, экономия бюджетных средств. Тем более верховная рада хорошо работает. Ну, например, еще вчера руководитель парламента не успел там, дочитать последние слова уже голосования. Хорошо, голосуются любые представленные правительством законопроекты. Другие депутаты думают, что все останется так, как и есть, и будет именно э, партийная система, ну, может быть, будет поднят э, барьер, приводят разные э, прохождения партии. То есть было 3%, может быть, сделают 5%, это часто обсуждалось. Некоторые говорят, будет, как в России, 7% для партии. Э, но из выступления президента можно э, все-таки э, вчера было уловить, что будут изменения, в систему избирательную у нас в стране. И о том, что он сказал, и будут и партию надо развивать, ну и нужно местные органы самоуправления усиливать, ну их могут и усилить депутаты-мажоритарщики. То есть был намек на то, что будет система смешанная, такая как по Конституции 1996 года часть по партийным спискам, а вторая половина депутатов будет с мажоритарными округами. Некоторые, кто хотят работать в Верховной Раде, люди, не, не надоело, есть силы, есть возможности, есть здоровье, все это необходимо, есть средства. Думаю, там, в мажоритарных округах. Кто-то уже не раз и проходил выборы из нынешних депутатов мажоритарных округов, относятся к этому даже с удовольствием, говорят, это то, что должно быть. В общем-то, в кулуарах мнения разделились на три варианта, да. и я уверен, еще нет решения, может быть, даже этих вариантов и не три, а четыре или пять. А по какому уже будет идти развитие событий, но я думаю, это уже будет только ближе к Новому году известно наверняка, после того, как это будет вынесено уже из кулуаров парламента В зал засідання почнеться обговорення, тоді вже будуть конкретно розуміти. Ну, многі готуються, тому що часть депутатів сьогоднішніх ну, хочуть ще раз участвувати в розбирательному процесі. Давайте повернемося до тих питань, які очевидно будуть розглядатися вже в найближчі тижні, з виступу президента і спікера парламенту. Зрозуміло, стало, що земельна реформа це буде чи не перший важливий пакет законів, які будуть так. голосуватися. А в цьому вигляді, в якому пропонується. Земельна реформа, вона передбачає серйозні латифундистські схеми, та які не зупинять збирання земель великих кількості і їх перепродаж, тобто фактично спекулятивні схеми. Чи можна переламати, на вашу думку, цим складом парламенту зміст земельної реформи? Сложно такое задання. Конечно, органы власти ставят и кабинет министров и администрация президента об этом говорит, что необходимо это сделать, но ну, побороть коррупцию в земельной сфере не удалось, но ну, на том уровне, который сейчас, это говорится о местных органах власти, это говорится даже о любых там кооперативах, дачных сообществах, и ну, у нас нет тогда принципиального понимания, почему вдруг поборем и коррупцию при том, что будут продаваться земли и сельхозназначения. Этот рынок земель он еще более непонятен. Во, ну, во многих областях нет еще разделения, где коммунальная собственность, где сельскохозяйственные земли, где лес, где луга. Но э, настолько все запущено. То есть закон про кадастр совершенно не, не завершенный, не но Еще ж закон законом, но ну, у нас же до того, как закон еще начнет действовать, выполняться, неизвестно сколько времени может пройти. Но ну, и чиновники и спешить не хотят. Чем медленнее это будет идти процесс тем им лучше там как раз заниматься можно всем чем угодно начиная от лоббирования интересов родственников друзей там и заканчивая коррупцией как ее побороть но ну, одними словами не поборешь и одними силовыми методами тоже не поборю все-таки нужно время и необходимо с этой землей для того чтобы разобраться серьезные деньги вложить у нас же бюджет ну каких-то специальных программ по наведению порядка в земельном кадастре, особенно землями сельхозназначения, не давал. Но мы все понимаем, если не заплатить за работу за эту, не, не сделать всяких необходимых изменений, программ компьютерных, это сложно все сделать, это будет тянуться и тянуться. Но с такими, как сейчас, возможностями и злоупотреблениями выходить на рынок земли, я особого смысла не вижу. Но тем более, но люди мы вот, собирали подписи за проведение референдума. Я вносил законопроект на прошлой сессии парламента, чтобы именно в зале проголосовать, не собирать 3 миллиона подписей, а проголосовать в зале законопроектом народные депутаты, представители всего... Все страны, все общества как раз бы могли бы проголосовать за то, чтобы провести референдум и узнали бы мнение людей уже, но чтобы не получилось так, как мы меняем конституцию, мнение людей не спрашивая, и принимаем бюджеты там или принимали пенсионную реформу в конце прошлой сессии, ну буквально 90 человек осталось депутатов в парламенте, друг за друга голосуют. Собирая подписи за референдум, мы э, столкнулись с тем, что ну, вот мнение, я не хочу свое навязывать, но люди есть, которые хотят землю продавать, сложности есть, необходимо угу. кому-то за операцию заплатить, детям за учебу, э, жилищные условия улучшить и так далее. Есть, которые не хотят продавать, но э, что делать, вот, если мнение 50 на 50 разделяется? Для того, чтобы мы говорили о народовласти на стране, но ну, референдум было бы самое бы понятное и нужное. Сейчас, если просто взять и дождаться 1 января, и земля станет товаром, точно будет так, как с приватизацией, в правитель... В промышленности, будет 5, 10, 20 Крупніших владільців землі, і все на цьому закінчиться. От на завершення нашої розмови, частина опозиції та також підтримує ідею е, всенародного референдуму. Ви е, підтримуєте ідею референдума, перш ніж розпочинати е, ринок землі і земельну реформу. Наскільки ваші колеги по парламенту цього разу пристануть на цю ідею, і чи є шанс взагалі провести референдум через е, Верховну Раду успішно? Я э, думаю, что если будет политическое решение, рішення, найкращий варіант, который я предлагаю проголосувати законопроект э, в залі Верховної Ради Ск Скільки ваших колег готові підтримати ідею референдум, потім реформа? Э, трудно сказати. Ви же не, не зондували по кількісну. Трудно сказать, потому что ну, многії латифундисты и засідають уже в парламенте и можуть сказати да, но не проголосувати. Я смотрю на эту ситуацію, то что. Парламент ну, без политического решения не заинтересован в проведении референдума на сегодняшний день. И делается все, ну, чтобы его не было. Это сложно вот именно тем, что э, за референдум э, мало людей, которые откровенно бы взяли и проголосовали. Поговорить, поддержать. Похлопать по плечу, конечно, найдется половина однозначно. Пане но... Дмитрий, это означает, те, что вопрос референдума зависит исключительно от политической воли одной человека, от президента? Да, на сегодняшний день, я думаю, именно э, власть полностью в вертикали. И если будет принято на вверху такое решение, то в парламенте тогда найдутся голоса и очень быстро. И все-таки референдум дал бы возможность понять, ну, Правильным путем мы идем. И как лучше сделать? Народ мудр, мудрее решит, чем народные депутаты, или чем просто будем мы ждать и дождемся 2012 года, земля станет товаром. Я думаю, этого допускать нельзя. Очень важный вопрос, который необходимо мудро принять решение, потому что ну, без земли тогда ну, статус нашей страны, он явно будет для украинцев уже не, не, не таким э, важным, как является сегодня, когда все-таки люди владеют землей. Я дякую за розмову, а глядачам нагадаю, що нашим співрозмовником був народний депутат Дмитро Витвіцький.